Кашель летом заработать очень просто. Быстро съели на жаре холодное мороженое, выпили ледяную воду или газировку, неправильно настроили кондиционер. В идеале разница температур в кондиционированном помещении на улице не должна быть выше 10 градусов. И вот, пожалуйста, как результат, больное горло, севший голос и кашель. Не надо полагаться на народную медицину, уж тем более надеяться на авось. С любым кашлем надо идти к врачу. Кашель – это защитная реакция. Это когда не справляется естественная система очищения дыхательных путей, так называемый мукоциллярный клиренс, включается кашлевой клиренс. Клиренс – это очищение. И борьба с кашлем не самоцель. Это защитная реакция. Но он в ряде случаев становится патологическим. Во-первых, симптом заболевания. Во-вторых, бывает мучительный кашель. И, к сожалению, здесь тоже беда, потому что часто необоснованно применяются препараты совершенно ненужные. То есть, если есть кашель, два направления. Первое направление – это муколитики, их всего 4. Второй вариант – это противокашлевые препараты. У них ограниченное показание. Это кашель сухой, непродуктивный, изнуряющий, или кашель центрального генеза, например, коклюша. То есть не надо пытаться начинать лечение с этого рода препаратов. Нужно четко понять, что мы делаем. К сожалению, безудержное применение так называемых отхаркивающих средств, которые рекламируются, надо сказать, что это довольно бессмысленные препараты. Потому что это рвотные средства, которые просто увеличивают секрецию.